Так человеку умудрился уже два коммунальных предприятия открыть. Я ему спрашиваю, зачем? Ты же неэффективно. У тебя 7-8 остановок в селе, которые можно отремонтировать. А ты тратишь почти миллион гривен на зарплату. Он говорит, ну я же трудоустроил людей. Я говорю, ну, ну это же неэффективно. Ну да, неэффективно. Понимаете, да, что я говорю? Вот примерно такая ситуация. То есть я хочу, хочу победить Станислава Семеновича. Вот. И хочу, щоб он зайнявся своїм бізнесом, а не десь в парі. Як же можна? Володимир Кондрашов, Златав. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до призначення Сергія Кузьменка і ставлення до так званого розколу самооборони? Який відбувся, тобто до ініціативної групи, яка ходила, і ви тоді були, і до э, тих людей, які не, не йшли і заявили сьогодні на мітингу свою позицію, я бачу вас там. Ставлю нам до Кузьмінка, негативно. не має він право бути губернатором. Я думаю, що він не буде тут губернатором. Я все зроблю, щоб він тут не був губернатором. Принципіальна моя позиція, що він не має права бути губернатором, тому що в числі тих 235 людей, там і Березкин, которые голосовали за диктаторский закон. Это раз, второе. Ну, мы же понимаем, откуда он здесь появился. Сегодня, сегодня Кузьменко завтра Ларин. Это ставленный Ларина. Мы это все прекрасно понимаем. Эм, да, сегодня э, э, самооборона, Хировоградская самооборона, сегодня э, обвинила самооборону Евромайдана, а именно Джогана, в том плане, что они в пятницу своим димаршам. Как это называется? Узаконили, легализовали, скажем так, ну, легализовали Кузьменко, что он присутствует, э, что он присутствует на своей работе, то есть у себя в кабинете. И про ларинские сайты, что, под, под, все, под, что губернатор на работе, а к нему пришли. То есть до этого Евромайдан, самооборона ходила каждый день, проверяла, есть ли он на работе или нет. А в пятницу они уже пошли на круглый стол. То есть это дымаш, то есть это легализация губернатора. Вот это я так расцениваю. И вот и сегодня добро победило вот ту часть, вот ту часть. И самооборона, киноградская самооборона выступила с жесткой позиции по отношению к самообороне Евромайдана. То есть и сама Евромайдан, самооборона, люди, которые там есть, они поддерживают э, общее решение. Этот просто Джоган и там еще один человек, который ну, пытался ввести в обман. То есть вот так.